зовут Холод Дмитрий Евгеньевич. Я ученик 4 класса Пацевического УПК. Моя работа называется «Как выжить в лесу». Руководителем моей работы мой учитель Крушенкова Ирина Львовна. В прошлом году мы с семьей приехали из города в сельскую местность. Там через дорогу начинается лес. Когда-то я видел передачу про мальчика Максима, который ушел в лес и так и не вернулся домой. Его искали всей страной, но не нашли. Я решил получше узнать тему «Как выжить в лесу». Для начала надо уметь ориентироваться. Может случиться так, что человек заблудится. И тогда может помочь телефон. Можно позвонить близким или в 112. В Беларуси есть специальная поисковая служба МЧС, а также отряд «Ангел», которые занимаются поиском людей. Если вы потерялись и не можете об этом сообщить, то надо принять следующее действие. Но для начала их надо знать. Как добыть и очистить воду, как найти еду, как разжечь костер и как найти убежище или сделать шалаш. Я провел анкетирование в своей школе и понял, что не все ученики знают, как ориентироваться в лесу и как вести себя в экстремальной ситуации. Тогда я подумал о создании умного гаджета, который будет точно определять местоположение человека и передавать эти данные автоматически. Этот гаджет должен быть доступен для всех и долгое время работать без зарядки. Он бы помог сохранить жизнь многим людям. Я в будущем, возможно, создам такой гаджет. Это помогло бы многим людям. В заключение хочу сказать, что моя тема очень интересная и актуальная в настоящее время. И эти знания помогут мне в дальнейшем при посещении леса. Спасибо за внимание.